Да, а на этой площади, что интересно, сюда приезжал Николай II. Так как материалов было мало, их заставляли выкапывать гробы и делать из... Я продал одну свою флисовую кофту местным цыганам. Вот. Ну вот, наконец-таки я и дома, и нюх меня не обманул, меня действительно очень вкусно накормили, потому что посчитали, что сегодня был очень тяжелый день для автостопа. Я уже не стал говорить, что мне очень повезло, я добрался всего лишь на 2 машинах из Вильнюса до Варшавы, а это 500 километров. На одной машине я проехал где-то километров 150, а на второй машине почти 300, точнее даже больше 300. В Варшаве я остановился у 3 девушек из Азербайджана, которые живут в 3-комнатной квартире. И несмотря на довольно стесненные обстоятельства, девушки все равно готовы помогать путешественникам. А еще мне хочется показать вам, как живут люди в разных городах и странах. А еще я покажу вид из окна. На данный момент никого нет дома, из-за главного оставили кота, потому что он как настоящий сторож умеет спать целыми днями. Я познакомился с очень классным путешественником, и сейчас я вас тоже познакомлю. Его зовут Александр, 29 лет. Вот, например, список стран, которые посетил Саша. Но меня больше всего интересует тема путешествий, поэтому я сейчас Сашу спрошу то, что интересует меня лично, и я надеюсь, вас тоже. И начну я издалека. Саша, ты помнишь, во сколько лет впервые ты отправился вообще в свое первое путешествие? Первый раз я поехал, ну если мы говорим про автостоп, да, и вольные путешествия, я поехал 22 года впервые. Вот, я очень хотел посетить север, на котором я никогда не был, север России. Вот, я поехал в Карелию, и я искал какие-то бюджетные способы передвижения и ночлега и так далее, и так далее. Тогда я узнал про BlaBlaCar. Мы остановились с моей бывшей девушкой тогда в Москве у парня, который путешествовал много автостопом, и рассказал, в общем, про что это такое. Я был в шоке, что можно просто поехать на Байкал, там 5000 километров куда-то так далеко, и практически без денег, бесплатно. И открыл для себя тогда новый мир. А сколько всего стран ты посетил, или континентов, допустим, стран и континентов? Я был в 50 странах, я был, ну, не знаю, можно ли считать Африку, потому что я был всего лишь в Марокко, вот, и это не та Африка, вот, а, ну что, Европа, Средняя Азия, Южная Америка. Прикольно. Не так много. Ну, не сказал бы. А каким образом тебе нравится больше всего путешествовать и почему? Главным образом мне нравится вольное путешествие, когда ты сам принимаешь решение, куда ты поедешь. То есть я не люблю туры, когда мне пытаются показать ну, что-то вот самое хорошее в этом месте. То есть я хочу увидеть реальную жизнь, я хочу познакомиться с людьми и увидеть все плюсы и минусы жизни в этой стране и в регионе. То есть все аспекты. Я могу рассказать про каучсерфинг немножко. Вы, наверное, знаете, что это такое, да? Сервис, с помощью которого можно останавливаться у местных людей и обмениваться культурой, с помощью которого можно останавливаться у местных людей и обмениваться культурой. Так я встретил свою жену, так я встретил своих лучших друзей и поменял круг общения тотально. И могу сказать, что моя жизнь круто изменилась вот из тусовок с какими-нибудь пацанчиками в падике. Вот, начал путешествовать по миру и знакомиться с интересными людьми. Вот, как бы расширил свое мировоззрение. Раньше ты тусовался в подъездах или как? Можно сказать, ну типа, да. То есть жил такой обычной жизнью? Да, обычный пацан с района, там, пивас, семечки, там, подъезд. Вот. Но потом мне как-то это все не нравилось, я хотел как-то это поменять, но было сложно выбраться, когда у тебя с детства, ну вот ты в таком вот окружении. Я практически не общаюсь ни с кем из своей как бы старой жизни, можно сказать, с своих там студенческих и школьных лет, то есть практически ни с кем, потому что, к сожалению, эти люди, ну вот, не мои люди. Вот. Так расскажи, собственно, по какому-нибудь экзотический случай, вот то, что, допустим, поменяло твое отношение там либо к миру, либо вообще твое отношение к путешествиям, либо взглянул по-новому на мир. Однажды я отправился в путешествие, годичное путешествие, такое gap year. Получилось так, что меня обыграл мой водитель,
И это было в Словакии, что очень странно, потому что, ну, когда ты представляешь Словакию, ну, вряд ли ты будешь думать, что там кто-то попытается тебя ограбить. И получилось так, что мой водитель уехал с моим рюкзаком, в котором были наличные деньги, и остался буквально там с 20 евро. И в тот момент я был абсолютно подавлен, ходил по городу, знакомился с людьми и пытался как-то заработать денег. В оставшемся втором рюкзаке у меня остались какие-то разные презенты с моей родины, и я пытался их как-то выгодно продать для себя. Вот, то есть я рассказывал историю, что со мной произошло, и что я не какой-то там бродяга хочу, помогите, пожалуйста, вот можете за любую цену у меня купить шоколадку или бутылку вина, условно, вот. Завел новых друзей, с которыми до сих пор дружу и общаюсь, и такая история меня сильно поменяла. Тогда около 3 месяцев я вел примерно такую жизнь, когда пытался вот заработать в дороге. Да, это был потрясающий опыт, никому, наверное, не порекомендую попробовать это, вот, но это было круто. Ты потерял целый год своей жизни и отправился в неизвестность, то есть в путешествие, которое ты не знаешь, что будет завтра. Какое-то мнение, так скажем, по этому поводу? Для меня очень страшно вот как бы не выбраться из вот этой вот коробки, да, как бы остаться вот в ней и думать, что вот мир страшный, все люди вот такие вот, а вот те такие-то. То есть мир на самом деле прекрасен. Вот, нужно немножко риска и отваги, и немножко безумия, чтобы отправиться изучать его. Вот. Ты на пути, я думаю. Спасибо. Я думаю, тебя также часто спрашивают, как и меня. Меня часто спрашивают, откуда деньги на путешествие. Вот, Саша, откуда у тебя деньги на путешествие? Потому что отправиться на целый год без денег, но многие не верят, что такое возможно. Вот скажи вообще в целом, возможно это? И если это возможно или невозможно, откуда деньги на путешествие? Да, меня всегда спрашивают про бюджет путешествий. Это всегда сложно сказать. Я абсолютно непредсказуемо трачу деньги. Вот, то есть мне сложно управлять бюджетом, и я никогда не могу назвать точную сумму, на которую я уехал там на год, на полгода путешествовать, то есть всегда по-разному, потому что путешествия довольно комбинированные, разные, иногда бюджет в день там составляет 2 евро, иногда это 20 евро, иногда это 50 евро, то есть вот, поэтому было бы желание. Но даже в любом случае, если у тебя бюджет там от 2 до 5 евро, у тебя получается в месяц уходит минимум 150 евро, ну это минимум. То есть откуда-то надо же взять эти деньги, правильно? То есть вот откуда ты, вот, грубо говоря, вот взял эти деньги? Банально накопление и какие-то, возможно, у тебя есть какие-то навыки, да, есть куча моих знакомых, которые играют на гитаре, поют, зарабатывают творчеством, да, рисуют, все что угодно. Вот, либо какие-то подработки. Я, например, массажем подрабатывал тоже. Вот, поэтому разные возможности, надо их искать и заранее продумывать, на что ты будешь существовать в путешествии. Ну, возможно, такие варианты, когда, допустим, тебе не хватает твоего бюджета, ты потратил все свои деньги. Есть ли какие-то варианты заработать во время путешествия? В тот момент, когда меня ограбили, искал разные способы заработать, и я решил, что я не буду просить друзей, там, родственников, чтобы мне выслали деньги, потому что они скажут, ну ты что, придурок, возвращайся домой, типа, как ты будешь без денег путешествовать? Вот, и я выкручивался, у меня была коллекция монеток. Я помню, в Будапеште я стоял с 2 такими картонками на английском и на венгерском. Моя подруга мне помогла составить текст. И мы вот стояли как дураки и продавали там мои монеты, какую-то одежду, все, что у меня было, открытки, вот какой-то мелочи. Вот. И даже я продал одну свою флисовую кофту местным цыганам. Вот, так что... А за сколько продал? Ну так. Быть это было 5 евро. Тогда это были для меня хорошие деньги. То есть это как бы выручило тебя во время путешествия, да? А ты можешь вспомнить какое-нибудь одно из самых ярких впечатлений, которое у тебя было во время путешествия? Сложно выбрать что-то одно, сразу вспоминаются какие-то природные места потрясающие, там где-нибудь на Алтае со звездным небом, в горах, или там где-нибудь в иранской пустыне, самом горячем месте на планете. Но, наверное, самое прекрасное — это люди, которых я встречал, и какое-то гостеприимство и радушие к тебе, к незнакомому, будучи незнакомым человеком. И это абсолютно заражает тебя, то есть ты тоже хочешь
быть частью этого доброго мира, помогать другим людям и как-то участвовать в этом круге добра. Наверное, это самое ценное, что я вынес. Вообще самое ценное — это люди, да? Да. Спасибо большое Саше за интервью. И Саша говорит, что он может показать мне немножко город, и мы сейчас отправимся в территорию, которая была раньше гетто, и покажет то, что осталось от гетто на данный момент. Пожалуйста, пожалуйста, всегда рад. Сейчас мы находимся в районе Воли, так называется этот район. Здесь это самый центр Варшавы. Здесь был во время Второй мировой войны был разрушен практически весь центр. Если не ошибаюсь, около 3% зданий уцелело. И здесь находятся два каменных здания, каменицы по-польски, которые, собственно, уцелели от бомбежек. В целом здесь видно даже дыры, если посмотрите там. Вот. Но, к сожалению, эти оба дома на данный момент, они не жилые. Вот эта вся карта — это Варшава, а вот центральная часть — это районы гетто. Вот было кладбище главное, там сверху. Вокруг всего гетто лежат вот такие плиты. Мур гетто. Мур — это стена, гетто — это гетто. Эта граница обозначает границы гетто в 40-е годы. Да, я рассказывал о том, что когда был в Гродно, там тоже находился подобное гетто, естественно, не такое большое. И что меня поразило и удивило, немцы заставляли евреев строить дорогу. Сначала они вымощили булыжником, а далее им нужно было сделать ступеньки вниз, в сторону центра. И так как материалов было мало, их заставляли выкапывать гробы и делать из этих деревянных гробов ступеньки. Здесь находилась гимназия и лицей купеческий. И здесь проходили также бои по Варшавского восстания. И директор этого заведения, он тоже участвовал в восстании, тоже руководил своим подразделением, которых было очень много, потому что участников восстания было порядка 300 тысяч. То есть, получается, вот это основание моста, это все, что осталось от моста в гетто. У основания моста сохранился диафильм, показывающий то, как выглядело это место в 40-е годы. На слайде видно, что улица была огорожена кирпичной стенкой с обеих сторон. Единственным способом, чтобы попасть в гетто или выйти из гетто, это был вот такой вот мост. Но понятное дело, что попасть и выйти было крайне сложно. Точнее, попасть было легко, а вот выйти практически невозможно. А это последствия бомбежек. У одной статуи не хватает головы. И получается, что пострадали даже такие сооружения, как костел. А в гетто проживали примерно 360 тысяч человек, часть из которых погибла, а оставшаяся часть работала на немцев. Сейчас мы вышли уже на такую довольно большую центральную улицу, и вот дальше находится Хала Мировская. Это один из таких популярных местных рынков. Саша говорит, что Польша — это последнее место, где едят гречку, кушают борщ, и женщинам на 8 марта дарят цветы. Прикольно. Ты говоришь, что... Разные книги, обмен валют, там курица гриль, там вареники. Мы вышли только что из павильона. На данный момент он особо не используется как рынок, а сам рынок находится вот позади павильона. Здесь уже тоже продают овощи, фрукты,
Саша говорит, что в Варшаве не так много базаров. Допустим, здесь торгуют коробки от печенья, которые довольно широко известны, в принципе, где-нибудь в России, Беларуси, Украине, скорее всего. Какой разновидности. А вот здесь, смотри, даже просто мясо лежит. Продают разные овощи, фрукты. И Саша говорит, что часто вечером, допустим, приходят люди, которые, к сожалению, не могут себе позволить покупать по полной цене, поэтому спрашивают, что можно купить у вас подешевле, и им делают скидки, и можно купить подешевле. Иногда даже, да, вот Саша говорит, бесплатно отдают. Да, сейчас мы идем в уникальный парк, он называется Огород Саски, как бы огород Саски, да? И чем он уникален? Тем, что в 1914 году туда приехал Николай II для открытия огромной церкви. Это было колоссальное большое здание с колоннами, то есть очень помпезное. Потом началась война, и эта территория Российской империи уже стала Польшей через 6 лет. И поляки в 22 году решили, что они будут сносить это здание, потому что они не хотят никакой связи с советским и российско-имперским прошлым. Они заложили около 9 огромных мин, то есть не буду врать, сколько там было в килограммов, в тоннах, да в центнерах, но очень много, 9 огромных мин, и не смогли все, и остались только лишь первые колоннады. Вот, собственно, мы говорили о той церкви, которая на самом деле была собором, и это, собственно, был вход, это вот колоннада, это был вход в этот самый собор, который потом через 8 лет разрушили. И, собственно, там на кирпичной кладке можно увидеть тот самый кирпич, который здесь закладывали. Да, а на этой площади, что интересно, сюда приезжал Николай II, открывал этот собор. Потом сюда приезжал Гитлер в 1939-м, когда Польша была уже под оккупацией. И здесь проводили парад Победы. Ну и здесь же проводили потом парады коммунистические, да, то есть содружество там СССР и Польши. То есть здесь проходили абсолютно разные парады в течение вот этой сотни лет, даже меньше. Мы находимся на Краковском предместье. Здесь когда-то был пригород города. Вот, и это как бы главная улица, которая вела в центр города. Вот, варшавяки и поляки любят вообще ностальгировать, смотреть на ютубе видео до 1939 года, как выглядело это место. Это очень красиво, тоже можно загуглить, посмотреть. Эти кареты с лошадями, все так красиво одеты, в шляпах там, в таких платьях. Вот, так что это очень такое ностальгическое место для поляков. А вообще это место было как-то уничтожено во время Второй мировой, или да, оно сохранилось? Да, это тоже был центр, и это тоже было все разрушено, то есть это все новоделы. Это все новое. То есть что-то выцелело, что-то, но в основном все было отремонтировано, да, и видно, в принципе, по зданиям. А если вам понравился данный выпуск, то, пожалуйста, поддержите меня лайком, напишите ваш комментарий и подписывайтесь на канал. До новых встреч!